Вот смотрите, здесь, вот здесь вот стоит. Сейчас принесу, покажу, какая штучка. Вот этот вал не влезет, пока он не провалится. Вот так. Где это было? Вот здесь. О, вот он там провалился. В общем, вот здесь вот здесь стоит вот такая штучка. То есть это примерно, наверное, 3 шарика. Это самая маленькая запчасть, которую можно потерять. Единственная. Все, больше никаких нету. Все, вот так вот снял. Положил. Так, ну что, смотрим, да? Значит, что у нас здесь есть? Пятая у нас здесь нету. Пятую мы сняли, она была здесь, нету. Первая, задняя, вторая, третья, четвертая. Соответственно, первая и вторая находятся здесь. Вот они. С ними у нас проблем не было. Хоть они имеют люфтец, вот это. Проблем не было. Убираем. Точнее, давай посмотрим. Вот. Вот это первая. Вот это задняя. Это вторая. О, первая отлично. Вторая. Но она не шумела. Поэтому лезть сюда не будем. Теперь вот что у нас. Четвертая. И третья. Вот что шумело. Кстати, это может быть, шумело еще один момент. Хоть я ее сразу зачпокал,
Вот это, ну, тоже из-за этого бывает. Валы ходят. Ладно, в любом случае, я буду убирать люфт 3 и 4. То есть, если убрать люфт, то он как бы будет и туда, и сюда. По-моему, так. Значит, еще разок. Вот это 4. Оп. И вот, кстати, 3 это... Опа, смотри, что это? О, смотри-ка. А что это здесь? А может... И как обычно, да? На 3-ю передачу. О, смотри-ка. Опа. Ага. Ну-ка, ну-ка. На 3-й передаче стоит синхрон не желтый. И вот это может быть, кстати, и из-за него. Сейчас приближу. Вот 4-й синхрон латунный. Зубья. А здесь слушай, так тут вообще зубья поразваливались. Блин. Реально. Короче, это был хруст, не вот это. То есть и это. Но из-за этого синхрона вот какой зуб у 4. О. Остренький, прямой. Видишь? А вот зуб у 3. Он разваленный. То есть он, а муфта? Ладно, разбираем и будем смотреть, что с синхроном, с 3 и с муфтой. Шестерня, муфта и синхрон. Вот это 3 элемента. И люфт. Люфт надо по любасу убрать. Но если честно, люфт даже может и не уберется. То есть если... Ну, мы посмотрим. Все.